Серьезные парни, обладающие нокаутирующим ударом. Парни, которые могут задушить своего соперника прямо в стойке. Парни, которые испытали вкус победы на международных турнирах. Чемпионы мира по правилам Ушу Саньда выйдут в этот ринг. Итак, боец, чье боевое имя — это имя знаменитого композитора Антонио Вивальди. Антон Вивальди Назаренко! Sur la chance, à la passion pour ceux. Arrêtez les films discrets pour de chaînes bosseurs. Arrêtez de montrer sur téléphone des perquisitions avec une lumière en pleurs. Sinon on fera toujours des clips, on t'explique c'est moi. Tu m'identifies, tu sens mon boulard sale. Tu me sidères chez les en peu ça. T'es ton con en l'air, connard. Arrête de postuler, pour être contrôleur de CRH, t'as pas le choix. C'est chaud ma queue, tu mets des amendes à nos mamans noires et arabes qui souffrent pour nous faire grave. Sors pas la main trop vite, t'es tant que je suis sûr. Tu m'entraînes ta grand-mère pour 1300 € de plus. Ma soeur arrête le rap, c'est pas ta prophétie. T'en rappelles sur toi, galère pour s'acheter un protège slip. En plus de bien rimer, pour ça paye, faut être blanche. T'as la tu feras peut-être plus en même temps. Я как-то стал себя меньше чувствовать в этом ринге. Может, потому что половину красного угла занимает боец, представляющий казино Глобал. Антонио Вивальди, Антон Назаренко! Во всех профессиональных поединках Антон одержал победы. И пусть их было всего 5 профессиональных боев, но 5 поединков он выиграл и 3 досрочно. Один раз он задушил своего соперника взглядом. Правда, владеет сокрушительным нокаутирующим ударом. Его соперник, представитель славной земли Витебщины, воспитанник Дюшеса, номер 3, город Витебск, Евгений Ной Егоров! I got this, yeah. В ринге Павел Ной Храповицкий. Синий уголовинка, да? Итак, уважаемые дамы и господа, 5 раундов по 2 минуты. 5 раундов по 2 минуты. Весовая категория до 90 килограммов. До 90 килограммов. Принимаем ставки, последние ставки, да? Сколько у вас игровых? Да, 1 остался. 1 должен остаться 1 билетик. Итак, внимание, еще раз. Антон Назаренко, красный угол, а Павел Храповицкий, Павел Ной Храповицкий, синий угол ринга. Вот так. Ушу Саньда, 5 раундов по 2 минуты. Весовая категория до 90 килограммов. Ребята, здесь в Ушу Саньда все жестко и конкретно. Не думаю, что 5 раундов продлится бой. Поэтому, пожалуйста, делайте ваши ставки. Делайте ваши ставки. Мы начинаем! Здравствуйте, меня зовут Андрей Семенов, Санкт-Петербург. Я чемпион мира, чемпион Европы, чемпион Гран-при, М1. И этот бой я проведу с вами.
Бой начался с атаки Павла, но он так увлекся боем, что в пылу сделал запрещенный удар. Время остановлено. Пожалуйста, у вас есть дополнительная возможность сделать ставки. Красный угол ринга Антон Назаренко, Антонио Вивальди, Казино Глобал и его визави Павел Ной Храповицкий. Мы видим, Павел, он придерживается все-таки такой дистанционной атаки. Пытается вывести Антона, держать, точнее, Антона на дистанции и с этой дистанции нанести, я так понимаю, нокаутирующий какой-то удар. Когда, как Антон, наоборот, он боец такого силового направления, именно клинч, ближний бой, отчасти борьба. Вот на данный момент пока у Антона ничего не получается. Антон пытается провести какой-то бросок, но Павел грамотно защищается, не дает ему провести бросок. С другой стороны, мешает канаты, опять же. Звучит гол. Антон Вивальди Назаренко в красном углу ринга носит знаменитую в бойцовском мире фамилию Назаренко. Тренируется под руководством Вячеслава Назаренко и Николая Тучко. 5 профессиональных боев, 5 профессиональных побед, 3 из которых досрочно одержал нокаутом. Самый сильный красно-синий! Самый сильный красно-синий! 5 раундов по 2 минуты. Напоминаю, друзья, 5 раундов по 2 минуты. Один раунд мы увидели. Хотя мы увидели только первый раунд, впереди еще 4 раунда, и что покажут остальные 4, посмотрим. Как говорится, покажет ринг. Второй раунд, Вот, друзья. вот идет обмен ударами. Жесткий размен. Все-таки, на мой взгляд, все-таки Павлу нужно держать дистанцию, расстреливать Антона. Как он изначально делал в первом раунде. Ну а Антону, наоборот, естественно, нужно сближаться и заканчивать бой или боковыми, или в борьбе. Вот сейчас он, как он сейчас делает. Сбив соперника, он наносит удары, но все не настолько эффективно, что Павел встает. Я вижу, что Антон уже выжидает, вот град ударов, и практически половина попадает. Вот вторая серия атаки, и опять Антон попадает. На мой взгляд, Антон, он все-таки выполняет работу свою. То, что вот у него получается, это ближний бой. То есть вот, у него и получается то, что он запланировал, то он делает.
угол ринга. Здесь восстанавливает свои силы Павел Кропалицкий, город Витебск. Паша тренируется без США номер 3 под руководством Евгения Егорова. 8 боев, 7 побед, 5 нокаутов. Напоминаю, ушу стандарт. 5 раундов по 2 минуты. Звучит гонг, мы увидим 3-й раунд. А после этого... Что, дорогие друзья, вот начинается 3-й раунд. И бой. Дальнейший бой покажет, кто выиграет. Мы опять видим, что бойцы осторожничают пока. Обмен лоу-киками. Вот сейчас мы видим хорошую попытку нанести удар, который не пришелся в цель, правда. Все-таки Павлу надо больше держать дистанцию. И у него не совсем это получается. Вот сейчас мы видим, что Антон все-таки вошел на свою дистанцию, начинает его обрабатывать градом ударов. Что-то остановка боя. Да, это, по-моему, запрещенный удар. Очень жесткий удар принял на себя Антон Назаренко. Мужественно превозмогает страдания. Мужчины поняли. Скачет на мустанге. Время продолжается. Поехали. 3-й раунд. Так, мы наблюдаем 3-й раунд. Противостояние двух таких совершенно разных бойцов по стилю, манере боя. Один пытается все-таки на дистанции как-то, а другой пытается сблизиться и завершить бой. Закончился 3-й раунд, друзья. 3-й раунд закончился, и впереди еще 2 раунда. Ушу сандалы, выделят не простит, отбивание соперника на полу ринга. Непростой, жесткий вид спорта, учитывая тот факт, что весовая категория до 90 килограммов. Есть чем ударить, друзья. Очень тяжело, очень непросто добывается победа в ушу сальда. Мне приятно, что Казино Глобал поддерживает это направление единоборств. Это красный угол Антон Назаренко, синий Павел Кропалицкий. 4-й раунд. Что, друзья, будем смотреть следующий, 4-й раунд. Пока мы видим, что Павел расстреливает своего оппонента левым шером. Антон пытается сблизиться и с помощью боковых добраться до цели.
Видимо, Павел, он услышал, наверное, подсказки своих секундантов тренера, что нужно расстреливать все-таки своего оппонента издалека джебами, лоу-киками. И потом... Ну вот, Антон производит атаку и пытается бросить своего оппонента, но ничего не получается, мешает, видимо, канаты. Вот опять мы видим серию град ударов, и судья отсчитывает нокдаун. Вот атака Антона принесла первые плоды. Очень хорошо прошел боковой справа. И опять очередная атака. Сбив, пытается добивать. Концовка 4-го раунда, конечно, я думаю, все-таки за Антоном. Здесь явно видим, что боец красного угла пока в целом ведет бой. Антон Назаренко, Павел Кропалицкий. Еще 1 минута перерыва. И заключительный 5-й раунд должен расставить все точки над «и». Автомобиль Subaru. Уверенность в движении. Сейчас спортсмены по углам. Их тренер секунданно приводит в чувство, дают наставления. И впереди нас ожидает заключительный раунд, который поставит действительно все точки над «и», как сказал ведущий. Если Павел не сделает что-то, что действительно можно привести к победе, то победа будет за бойцом из красного угла. Пока Антон также поджимает Павла и пытается нанести атаку свою. Антон опять входит в клинч, пытается бросить, но ничего пока не получается. Видимо, наверное, уже не хватает сил, все-таки это 5-й раунд. Павел расстреливает своего оппонента, но пока весомых таких успехов, плодов это не приносит. Потому что по рисунку боя, вот мы видим опять очередной бросок от Антона. Антон выигрывает, конечно. Видим остановку боя, видим что-то выпала капа. Так. Раунд закончился. Ну, на мой взгляд, конечно, боец из красного угла Антон все-таки выиграл. Больше атак, также нокдаун за ним. Эффективных атак именно, бросков. Я думаю, в течение 5 раундов он, конечно, доминировал.
Сейчас посмотрим вердикт судьи. И Ваше мнение, все точки поставятся на «и». нам важно вдвойне, поэтому в первую очередь задаю вопрос вам. Павел Кропалицкий, синий угол. И боец легендарной фамилии Назаренко, красный угол. Точно так же, только с решением 2-1 голосовали наши судьи. И победу отдают красный угол! Как я и говорил, заслуженная победа бойца с красного угла. Хочу поздравить, в свою очередь, Антона. Молодец. На мой взгляд, он выполнил все наставления тренера, секундантов, сделал практически все, что надо.